Будемо говорити сьогодні з відомим журналістом, волонтером Аркадієм Бабченком. Аркадію, вітаю. Навзаєм. Скажи мені, будь ласка, друже, Вітков прилетів до Москви. Його навіть вигуляли перед зустрічю з Путіним під музику з фіксиків, а часики ідуть. Це було дуже смішно, такий натяк, але питання стоїть труба. Що буде робити Путін? Він одночасно хоче воювати і не хоче сваритися з Штатом? Експерти і джерела кажуть, що він буде пропонувати припинення. Таке повітряної повітряної війни. Не буде обстрілювати міста, не буде шахедів, не буде ракет. Це дасть йому можливість накопичити все це. Але хочу, щоб Україна не била по НПЗ, бо ціни вже в Росії зростають. Паніка починається. І найцікавіше, що все це відбувається напередодні аграрного сезону, коли треба збирати урожай. Так. Це намагання знову намахати Трампа, це намагання, це намагання Трампу дати хоч щось, щоб він задовільнився і сказав: бачите, я отримав, отримав перший крок. Чи це виключна імітація бурхливої діяльності? І поки Путін не буде справді зупинений на фронті, все інше це тільки ну, такі рухи, які не впливають на реальну справу. Ні, ну Путін давно предлагав уже Трампу э, перемир'я. Какой там, ну, по НПЗ-то он точно предлагал перемирие не бить, чтобы по НПЗ. И он в очередной раз, видимо, это, это же и будет продвигать, и я, я думаю, что Трамп согласится. Понимаешь, сейчас вот нам с тобой говорить о том, что сделает Путин, что сделает Трамп, что будет предлагать Путин, на что там согласится, не согласится Трамп, это просто вилами на воде писать и на кофейной гуще гадать и то проще, потому что... Абсолютно нахрен непонятно, что сделает один, что сделает другой. Да? Потому что с точки зрения рациональности на месте Путина, безусловно, надо было принимать. Трамп предложил Путину просто великолепные условия выхода из войны. Такого не предложит никто и никогда. Вместо этого Путин полгода на него просто мочился откровенно, вот прямо ему на лицо. Да? В конце концов до Трампа дошло. Трамп взъелся, потому что с нарциссами так нельзя. Ну, нельзя так с нарциссами. С нарциссами надо он как Нетаньяху. Вот Нетаньяху нашел правильный разговор, правильный ключик, правильную нотку к Трампу, и все там, любовь и прекрасное взаимопонимание. Да? А Путин решил и его ломать об колено. Нельзя так было. Когда у тебя руководитель единственный сверхдержава смотрит на тебя снизу вверх, заглядывает в твой рот, ловит каждое твое слово – и хочет стать таким же крутым, как ты, его нужно за плечико приобнять, в свою стаю ввести, дать ему конфетку, сигаретку и что-нибудь такое. Да? Вместо этого Путин начал мочиться на него просто откровенно. Ну, вот до да, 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 Трампа наконец дошло. Да, да, причем, и, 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 что иронично, дошло до него через Медведева. Вот Медведев – это уникальная, конечно, фигура в российской политике. 20 лет! Даже 25, наверное. Да, 25. Он же был руководителем штаба, по-моему, у Путина. 25 лет. Ни одно живое существо на планете вообще. От гигантского палочника Новой Гвинеи до рукодошки Ай-Ай Мадагаскара вообще в хрен не ставило ни одно слово, что говорит этот человек. Человек, между прочим, напомню, э -э там, руководитель... Нет, предвыборного штаба все-таки Сурков, кажется, был. Ну, неважно. Короче, он был руководителем администрации президента. Потом он был э, президентом Российской Федерации, он был премьер-министром, главой, был, софеда, а? главой Софеда, главой, главой Софеда. Э, глава заместитель, партии Единая Россия. Чего? Голова партии Единая Россия. Да, глава партии Единой России, заместитель э, э, Совбеза за Совбеза и СНГ, кажется, да. То есть это как бы в нормальной стране это очень-очень удачная карьера. Это вот прям, извините меня, должности такие, чтобы за, всю, чтобы за одну политическую карьеру собрать такие должности, ну это прям надо быть вообще урожденным политическим животным, да? А тут этому чуваку удалось. Вот он э, собрал просто сон этих должностей, и ни одна живая душа на планете вообще в хрен не ставила ни одну букву из того, что он пишет и говорит. И для него это стало нормой, да? То есть с утра просыпаешься, пузырь водяры накатил, в Твиттере что-то написал, всем глубоко фиолетово, и так день за днем 25 лет. А тут вдруг я услышали. И не просто услышали, а услышал аж сам целый президент США, да? чувак прочитал, сказал, слушай, брат, ну, как бы ты бывший экс-президент, да, ты сейчас глава Софеды, это официальная должность, ну, давай как бы фильтровать твой базар вместе, да, и двинул подводные лодки куда-то там. Ну, конечно, он ничего не двинул, они все на своих местах, там, все их координаты отслеживаются и докладываются, но, тем не менее, послание Путину такое он сделал, да. А, то есть вот какой, каким надо быть невероятным политически продвинутым прошаренным чуваком, чтобы от обожания президента США за полгода пройти путь до того, что он двигает в твою сторону атомные подводные лодки. Да? То есть тут профукана возможность профукана полностью. Ну, что-то, видимо, видимо, до Путина тоже дошло, что он перегнул палку. Хотя, не знаю, по-моему, до этого человека никогда не доходит. Ну, да, видимо, что-то он будет предлагать, наверное. Никакого окончания войны, конечно, не будет, но что-то он будет предлагать. Если, если действительно будет воздушное перемирие, ну, это, Почекай, это плюс. Почекай. Что значит, никакого закончения войны не будет? У нас пив краины уже готовится до того, что все закинчится повинно. Больше того, я тут деяких блогеров наших почитал, например, Андрей Ермак, каже, на цьому тижні світ может отримати кінець войны. Ну я не знаю як політика, сприймати його важко, це от, по поперше головний завгоспу країни. Але коли пише таке блогер, ну це може бути блогеру. Можна написати не тільки це. Так, от в мене запитання: ти кажеш, що кінця війни не буде. Це розуміють дорослі люди, це розуміють експерти, це розуміють тих, хто справді ну скажімо так, в процесах. А Єрмак, що не в процесі, що таке пише. Я, я так узнаю, ты меня вечно задаешь вопросы. И, ну, ты, ты думает, да, я понятия не имею, что он там думает, кто, какой у него когнитивный диссонанс и какой у него IQ. Понятия не имею. Мне не интересно для детского сада, говорить. Мне интересно э, для взрослых людей говорить. Кстати, вот ты и еще упомянул: да, что он сразу хочет сразу все, и что там, и грибочек, и дудочку, и свисточек. Ну так він хоче. більше того, він вважає, що одночасно може зіграти велику геополітичну гру, дотиснути індусів, щоб вони припинили купувати російську нафту. А а індуси купують 30% і не просто купують, а ще трохи перепродають, не тільки переробляють, а ще перепродають. Хоче замінити це своєю нафтою та нафтою інших країн. Окрім того, хоче, щоб індуси купували. Американську зброю замість російського ну, більш якісна і навіть інколи дешевша. А найголовніше, він хоче використати Індію в своїй антикитайській риториці і це влаштовує і моді, який керує Індією. Тож велика геополітична гра, в якій Росія не гравець, а фігура, якою рухають і намагаються отримати максимум результату, окрім того. Фактично Америка зараз говорить про релокацію свого бізнесу з Китаю до Бінго Індії. Так, от, це може стати якоюсь такою великою конструкцією, і мені цікаво, Трамп погодиться зараз на ці умови або буде тиснути далі. Бо ті люди, з якими я говорю в Штатах, вони кажуть: так, Трамп хоче отримати зараз хоч щось, але ставка значно більша. Більше тому, що він розуміє, дотиснути Путіна можна, якщо Індія припинить купувати нафту, то це мінус 30% для всього продажу нафти. Але найголовніше а куди дівати цю нафту? Вимушена Росія буде законсервувати. А ти ж розумієш, що це і падає логістика, переробка, банки, обслуговування це глобальний сектор, і Росія теж перестає бути гравцем на нафтовому ринку. то чего ждать? Вот тут интересно. И, дурачи россияне разумеются, это или ну, Слушай, я не знаю. Сначала индусы заявили, что нам типа Фиолетово, мы готовы перейти, отказаться от российской нефти, потому что она у нас не критичная. да И тут же через три дня опять же те же самые индусы заявили, что мы никому не позволим давить на Индию, мы суверенная страна, мы будем принимать решения сами. Ну, понятно, видим, что это все разговоры для торга. Что там, кто что выторгует, я не знаю. Вот честно тебе скажу. Индия тоже такая страна, там тоже со скрепами и идиотизмом тоже, в общем-то, все в порядке. Она скорее, не знаю, скорее ближе к России и Китаю, чем к демократическим странам которые когда-то были Соединенные Штаты. Поэтому что там будет, да чего они договорятся, я не знаю. Что касается России, да они там, я, да я тебя умоляю, они всю Западную Сибирь, ты, ты знаешь, что Западная Сибирь от Урала и до РТШ, вот эта вот гигантская территория, там жизни нет вообще, это просто одно сплошное болото, протяженностью там 2000 километров, да? Но они всю эту Западную Сибирь нефтью зальют, будет там вместо водяных болот нефтяные болоты, им абсолютно фиолетово. Ну, будут они консервировать эту нефть. Я, я даже не думаю, что они ее будут консервировать, потому что они ее будут просто выливать на землю, да и все. И им совершенно пофиг. Ну, будут они вместо китайских этих чонгунов или что там у них, будут опять пересядут на лошадок и будут ездить на телегах. Ну и что? Да какая разница? Ну, автоматы Калашникова есть, и рубли зэкам даются, мобилизация, мобилизация растет, вон он 10, 10 новых дивизий готов создавать. Так что на, на Россию это никак не влияет. Ну, 30% минус бюджета, Ну у них сейчас бюджет совершенно неплохой. Но ты посмотри, что в Москве происходит, цветет и пахнет, город просто... Париж рядом не валялся. Ну, будет похуже Парижа, Москва. Ну, ничего. Почекай, ничего. Почекай, почекай, А життя за межами Москвы и А кого это кого вообще волновало-то? Нет, оно и ну, кстати, я тебе хочу сказать, что оно и очень неплохо. Любой райцентр, у нас вот деревня в Мордовии была до того, как мы жили в Мордоре, у нас деревня была в Мордовии. Что логично, кстати говоря. И, кстати, у меня бабушка была, ну, какая-то там пра -пра бабушка была из помещиц, когда-то нашему роду принадлежала деревня Замарайка, района Грязи Липецкой области. Меня это, это сочетание так радует. Так вот, я время от времени смотрю, что там происходит, но я тебе хочу сказать, что Саранск прям ух ты стал. Я его помню 10 лет назад, сейчас я фотки открываю, да ух ты прям, нифига себе прям, да какой-нибудь там Торбеево, ну, Зубово-Поляна, где там все сидят, ну, тоже да, да, вполне себе ничего, приличное место. Здесь в Эстонии от Таллина отъехать 20 километров, да можно места гораздо хуже найти, да, хотя Эстония там на порядок выше по уровню жизни. Это Тот же самый город грязи Липецкой области, да ничего себе там. Ну, понятно, что центральные площади, основные улицы, но тем не менее асфальт, плитка, мрамор, стекло. Так что есть, вполне есть жизнь. Жизни нет в каких-нибудь там совсем уж селах, деревнях. Ну, так и туда приходят бабки. Ушло 10 героев СВО, вернулось полтора. Здравствуй, мама, возвратился я не весь, вот нога моя в челан ее повесила. Вместо этого туда из 10 ушедших героев вернулось 50 миллионов рублей. Да ты что, такого расцвета деревня, та же заморайка, да, условная, только где-нибудь в Бурятии, да, такого экономического подъема она отрядясь не знала. Со времен Сибирского ханства. Ты знаешь, я готовый с тобой поспорячаться. Официально в России закрылось бизнесов а, значительно больше, чем открылось, и не только по сравнению... Ну, нет, подожди, это не по экономическим причинам. Це Ростат, це офіційний Ростат. Він показує, що закривається все від переробки до виробництва, від малих бізнесів до кав'ярень. Єдиний бізнес, який зростає двічі, а в минулому році в 3,7 рази. Це єдиний бізнес це не нафта, це не зборка якихось автівок. Це кладбіщінський бізнес. На кладовищах. Это единственный бизнес, который в России в прошлом году вымахал в 3,7 раза. Вот на этом тут вопросов нет. Поэтому, ты знаешь, такая история. Но это не по экономическим причинам. Не забывай, это причины гораздо более глобальные. НЭП закончился. В прошлый раз НЭП был 7 лет. В этот раз НЭП продержался 30 лет. Ну, все, эпоха НЭПа закончилась возвращаясь только наоборот. Раньше в тот раз был сначала военный коммунизм, потом НЭП, сейчас НЭП, а теперь будет военный коммунизм. Так что там будут закрываться вообще все бизнесы, и частного бизнеса там никакого не останется, будет только государственное управление и приватизация, а всех остальных буржуинов будут сажать и расстреливать, и клабический бизнес вырастет. А, а будут, так... расстреливать? а? а будут расстреливаться, ты думаешь? Будут саджаты? Ну, а, ну, подожди, а почему нет? И когда там было по-другому? Сажать уже начали довольно массово. Все, все из окошка... Медведев что-то пропал, не слышно, не видно. Может, он уже тоже полетал из окошка за, за свои твиттеры. За свои твиттеры. Может, где-то там сидит на унитазе. История с, друзья, с было бы цикавише, если бы он а, потонул. И тогда было бы сказано, наша ответ Медведев на дно, І разом з тими човнами підводними там знаходиться Але дивись, <ріст> <ріст> та, ну, така відповідь, буде в російському стилі, до речі. Але дивись давай повернемося все ж таки до умов. А, припинення повітряних атак, до речі, це дуже цікаво, можу сказати, чому. Я не вірю, що росіяни витримають свою обіцянку, От, не вірю, хочте третій. Але дивіться, якщо вони дійсно. Кажуть, що ми припиняємо повітряні атаки, підписуємо це перемир'я. Ми теж припиняємо. Але тоді все ППО, яке в нас є, ми можемо кинути на фронт, і тоді Росія не зможе використовувати каби, які вони використовують. Тоді літаки Росіян будуть фактично невільовані. Чи потрібно це Росії? Я от про що думаю? Нас це задовільнило, би, до речі. Більше того, це стратегічно допоможе стабілізувати фронт. Але ще раз кажу: погодяться на це росіяни, я маю великі сумнів. Ну так, да, я і говорю, це вигідно Україні це вигідно в першу чергу, ну і Росії це теж вигідно, Тому що ти ж не забуваєш, що... ну, напевно, єдиний. Единственный... такой незначительный а ощущаемый больной больнючий урон, да, который Украина может наносить России, ну кроме э, разовых операций типа Паутины или там подрыва э, подводным дроном э, опоры моста, что было не очень, кстати, удачно с опорой устояло зараза. а вот Паутина конечно, шикарная операция, но это разовые а так, единственный ощутимый болезненный для них урон – это удары по НПЗ, которые они не могут защитить, не в состоянии. Я смотрю, смотрю, я все я вот никак не могу понять. Ну, е-мое, ну, летит вот эта Цесна. Она летит со скоростью 153 км в час. Ну, там, 178-250, какая разница. То есть, фактически стоячая цель, да? И по ней работает какая-то ЗУшка. У вас этих заушек со времен Советского Союза, на складах просто черти сколько. Ну как вы не можете сбить Цесну? Ну, у вас панцирь, у вас С-300, С-400, у вас спутники. Каким боком? Вот тут я тебя поправлю. Я тебе поправлю. Uh, Украина работает сейчас очень системно. по первых выявляется, где нема. Протиповітряної оборони, а у Росіян її повибивали мене погано, і тут відпрацювали добре і СБУ, і гурмо, і військові. Тому тут овації всім хто сказав. До речі, Зеленський сьогодні вже заявив, що Василь Малюк йому відзвітував вибито непогано російське ППО. Тому атаки по МПЗ будуть тривати, і це до речі, якраз сигнал росіянам напередодні візиту Віткафа. Так, от дивись, дуже цікава ситуація. Вони не мають можливості збити. З теж не вистачає, і людей не вистачає. Це черговий доказ того, що стратегічно, от стратегічно, зараз все робиться вірно. Не вистачає людей, не вистачає засобів протиповітряної оборони. Тому б'ють туди, де завдяки інформації, отриманої від наших західних партнерів, через супутникову розвідку, з'ясовується, немає нічого. Туди прилітає. І от ще один цікавий момент. Дивись, росіяни зараз розуміють, що наступним, що буде вибиватися, це залізнична дорога. І це найважливіше. Тому що давай так відверто. Якщо будуть атаки, якщо будуть перебити, перебити залізна дорога, для Росії це наскільки болюче? Чи це та ну, переживуть і це, на підводах будуть возити? Нет, это больно. Да, я тебе говорю про ролики, где летит «Цесна», по ней работает все, включая там заушки, 8 стволов, прям слышно. Вид, да что слышно, видно этот поток трассиров, а они попасть в нее не могут. Вот как они это делают, я, я конечно, просто поражаюсь. А железная дорога для России э, стратегическая вещь. На подводах они не перевозят, потому что в отличие там, не знаю, от США, где развивалась автомобильная сеть дорог, да, и где все, все перевозки автобусами ну, ну, ланки орать-то, хватит орать. В России развивались железнодорожные перевозки, и ну, там до сих пор нету ни одной единой автомагистрали, по-настоящему нормальной, да, 21 века, которая соединяла бы, не знаю, там Калининград и Владивосток Китая, ее не существует. Поэтому дорогами возить грузы фактически невозможно. Поэтому если будет перебита железнодорожные сообщения – это очень-очень большой плюс. Что, кстати, уже сейчас э, российские железные дороги, РЖД уже заявили, что из-за падения, э, из-за убыточности, да, из-за падения доходов э, российские железные дороги приостанавливают проекты по модернизации БАМа и Трансиба. Вот это вот уже, вот это само по себе уже большой плюс, да, то есть… Россия могла бы быть просто центровым хабом между Китаем и Европой, да, и весь Китай мог бы возить грузы через нее. Вместо этого Китаю проще, конечно, контейнерами таскать там через Африку, потому что их уситы сейчас еще там опять в Оманской затоке, да. Но, тем не менее, вот такие вот шансы Россия потеряла, и это большой плюс. Если и эта железная дорога, бу... то есть оставшиеся, остатки этой железной дороги будут перебиты совсем окончательно, там, с мостами, с подрывами рельсов, ну, это просто прекрасно уже, да. Это еще одно болезненное место, да. При всем этом, есть и другие моменты, которые влияют на... Процеси, які сьогодні ми спостерігаємо. Ну, наприклад, Трамп перебив російський вплив на Вірменію і Азербайджан, і в п'ятницю чекають на те, що да я не думаю, що це Трамп. Я не думаю, що Трамп чекаємо. Ну як Пашинян і Алієв летять до Вашингтону, де планується підписання мирної угоди, про це публічно вже почали говорити не тільки там Вашингтон Пост, а навіть азербайджанські верменські змі. И фактично это делается за поддержкой американской дипломатии. Ну, это американская дипломатия. Когда мы говорим Трамп, так, Що нет, це это... Что это за Трамп? Что это за Трамп? Это Это, что касается Азербайджана, это, конечно, только Эрдоган, только Турция, безусловно, однозначно. Трамп здесь вообще ни при каких не делах, и вообще что-то здесь не при делах. Они, они не лезли туда вообще никогда в жизни, их там отродясь и не было. Да? Вот куда они не лезли, так это в Закавказье, это точно. Что касается Армении, ну, у нее просто нет другого выхода, потому что она поняла, что союзника в виде России она потеряла, ну и надо теперь что-то что, -то, что -то делать, что-то решать. Да? Вот, да, действительно, великолепная геополитическая стратегия, просто невероятная многоходовочка. У тебя были в союзниках, все 10 лет назад, 5 лет назад у тебя в союзниках были и Азербайджан, и Армения. Да? То есть все за кавказье было практически твоим. Две противоборствующиеся стороны, но каждый из них дружил с тобой. Пришел Пашинян к власти, да? армянский народ решил выбрать европейский путь развития, решил выбрать демократию решил подписать, ну, грубо говоря, те же самые европейские угоды, и Путин решил наказать их за это, да, то есть, ах, вы хотите в Европу, ну, вот вам, пожалуйста, не будем защищать ваш Карабах. И Карабах Армении был потерян, после чего сейчас, после чего Россия просто пропала в Кавказе, Турция Россию за Кавказе выдавила полностью, да, те с добудки, какие добыла кто там, Екатерина, не знаю, кто там, на Кавказе, в результате всех этих турецких войн, которые продержались 150 лет, утрачены одномоментно великим геостратегом Путиным. То есть за Кавказье просто полностью ушло из-под российского влияния. Азербайджан теперь это... Ну, это вообще просто де-факто Турция, да, один народ, два государства. Сейчас они еще с Нахичева, они пробьют там этот Зангизурский этот, этот коридор, и все, и привет семье. А Армении деваться некуда, потому что Россия сейчас пытается откатить назад. Россия действительно пытается откатить назад. Сказать, ну окей, ладно, хорошо. Мы вот вас типа наказали, давайте с вами дружить, но а нафиг вы теперь нужны? Но ну, если вы нас уже наказали, если э, с точки зрения Армении, Армении считают потерю Карабаха катастрофой, просто катастрофой, то же самое. У них прям это, это слово так и называется, как у, как у евреев называется Холокост, катастрофа, так у армян потеря Карабаха называется катастрофой. То есть вы вот нам устроили катастрофу, а сейчас предлагаете вернуться обратно, как будто бы ничего не было. Да нафиг вы нужны? Вы абсолютно ненадежный партнер. Вы показали свою ненадежность. Поэтому, естественно, они будут искать поддержки в другом месте. И тут очень удачно подвернулся Трамп. Это на него просто вот с неба свалилось блюдечко с голубой каемочкой. Его его заслуг здесь нет никаких. Но это вот прям плюс-плюс. Империя начинает э, рушиться, если уж даже Армения. Армения вообще находится просто в безвыходном, да, в безвыходной ситуации. Она вынуждена дружить с Россией, да, потому что у нее никаких других вариантов нет. Потому что полоумная Турция все время, время от времени вспоминает о своем османском величии и раз в сто лет решает повырезать греков и армян. Греки, кстати, тоже готовятся к новой войне, закупают оружие только в путь. И, и потерять такого союзника, ну, это надо быть вообще геополитическим гением, союзник, у которого выхода не было вообще никакого, да? Ну, вот Пашинян молодец, нашел выход. Сейчас, сейчас будет переориентироваться на Трампа, видимо, безусловно. Разваливается империя, трещит по швам, летает от нее кусками. Я думал, что это будет позже, но вот прям... Прям мы начинаем уже, входим в эпоху исторических изменений. То что ты готовишься зараз до аренды Абрамса, на якому ты хотел приехать в Москву. Ну, неплохая история, чому не? Бажання повинні здійснятися. Ну, Абрамс без меня арендуют. Опять же, у нас тут вроде договорились об открытии Германа Нидерландского корпуса, а с целого корпуса будет, будет размещен, видимо, целый корпус. У нас да. там писали 200 людей. будет. Ну, пока, пока, пока непонятно, но как бы называется это корпусом. 100-200, не знаю. Но то есть, но еще, еще одна база будет. Еще одна база будет, танковая, причем это очень тоже уже хорошо. Так что, да, прекрасно. Мост дружбы это мост между Нарвой и Иван Городом перебили, ворота установили, причем ворота установили таким, я не знаю, что, она больше похожа на, на шебелицу такую, на гильотину, так что мне это прям вот вообще радует. Так что да, Россия кукливается. Если Трампу удастся еще и Индию отвернуть от России, ну, все прекрасно, замечательно, пойдет уже обратный отчет. Я тебе напомню, что экономика германии это все-таки росла до 1943 года, до 1943, -го, но она росла. А с 43-го до 45-го прошло два года, да? Сейчас в России запас прочности больше, но вот до 2025 года она, видимо, росла. Видимо, сейчас действительно переломный момент. Давай будем держать пальцы за индусов, потому что индусы. За американцев не сможет натиснуть на индусию. Ну, ну это, это само собой, это само собой. Но Трамп, Трамп это ну, мавпа с гранатой. Непонятно в какую сторону он ее кинет. Но давай тоже будем держать, что нарциссизм в нем перевесит и что он тоже начнет э -э, принимать, как бы сказать, решения, которые э -э, взвешенный осторожный политик не принял бы никогда. Вот на это тоже надежда у нас. Дональд Фредович let's go, допомагай, роби Америку знову великою. Нам всім це потрібно і Росію роби невеликою, маленькою такою малюсінькою, Чим менше Росія, тим краще для світу. і Це треба зрозуміти. До речі, і Китай. я останні разом десь тиждень тому читав, що Китай знов почав в школах вивчати питання втрачених територій. Це якраз території, які в Китаї вважають треба повертати. Тому дай Боже нашому теляті цього вовка з'їсти. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам за те, що ваша увага прикута до нашої дискусії з Аркадієм і дуже дякую вам за те, що ви. Допомагаєте каналу. Ваша підтримка справді потрібна. Поставте вподобайку, підтримайте канал, підтримайте це відео. Я дякую вам, що ви це робите. Не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть: місто, країну, селище, континент. Планету писати не треба, вона поки що одна. А Марс ще маском не захоплений, тому пишіть. Це важливо, справді важливо. Напишіть, з якого міста ви зараз це дивитесь, а ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. і напишіть свої думки з всього, чого почули. До речі, як ви вважаєте, які сценарії найварійніше, поширте відео, це теж важливо. І підпишіться. До речі, на каналі сьогодні свято на каналі 600 тисяч підписників непоганий результат. Ви це допомогли зробити. Рокуємо до мільйона. Чому ні? Це гарна ідея.